Вакхи, сатиры, феи и эльфы, кружатся нимфы, тянутся шлейфы, кисть удлиняется смычком, и голова необычно легка. Шорохом сказочным трели смычка в небе рождается музыка, а строки слоятся в изломанность фраз. И страшно порезаться о края, и вроде бы муза, а это пегас. И не один, а целая стая. Но почему же ко мне, и кто они? И целый табун сквозь стекольную трещину. И без приглашения кони есть кони, а муза, во-первых, женщина. И этим, во-первых, она завораживает, а во-вторых, безусловно, нравится. И опоязвляет, и облагораживает, а я не могу от коней избавиться. Заполнено все пространство душное, стекло покрывает призрачность инея. Молчите все, я музыку слушаю, вы в гости к другому, а этот не я. Смолкают аккордов последние звуки, и руки сжимаются в кулаки. Только музам бежать мне в гаремные евнухи, только в стадо пегасов пастухи.